Собянин умер после заявления о том, что Путина давно нет в живых, а сейчас у власти стоят двойники. Буквально на днях вышла новость о двойниках Путина, и якобы ее подтвердил сам Сергей Семенович Собянин. Цитируем. У Путина были двойники в 2007 году, также он использовал их и в 2011 году, но потом от них отказался по причине, которую решил не раскрывать Собянин. Этой нашумевшей новости следовало и видеоподтверждение, но вскоре оно было удалено самим Ютубом. Думаю, вы, дорогие зрители, сами догадываетесь, почему так было сделано. Путин еще полгода назад рассказал на пресс-конференции интересную историю. Террористические акты, совершенные в нулевых годах, вынудили его использовать двойников, даже начали готовить людей под это дело, но впоследствии президент изменил свое решение и отказался от любых двойников. А тут Собянин опровергает эту же информацию. Они что, или очень сильно поссорились между собой, или просто не согласовали информацию? Про последнее я, естественно, шучу, эту тайну не рассказал бы ни один дурак в мире, его попросту убьют. Собянин на любые вопросы журналистов на тему двойников Путина никак не ответил. Может, президент с мэром Москвы сумели помириться? Напишите в комментариях ваше мнение на этот счет. Также вполне вероятно и то, что интервью было вовсе фейковое и создано лишь с целью опорочить светлую репутацию Сергея Семеновича. Что странно в этой всей истории, из надежных источников, например, как Daily Mail и New York Times, начали появляться новости, сначала о плохом самочувствии мэра Москвы, а потом и вовсе о смерти Собянина. Наши отечественные источники молчат, но это и естественно, когда они вообще что-то говорили раньше других, нужно только подождать, пока это не будет известно каждому человеку на территории России. Сейчас покажем вам всю информацию, опубликованную ранее на этих сайтах. Имея в виду все данные, какие у нас имеются, хочу сказать и дать почву для обдумывания, что смерть Сергея Семеновича Собянина, если все же он умер, была спланирована заранее и кем-то из-за этого скандального интервью про двойников президента. Первую информацию о плохом самочувствии мы получили поздней ночью, 12 января, от соседей дома Сергея Семеновича Собянина, ведь он жаловался еще с утра на своем участке, что крайне плохо себя чувствует. Следующую информацию нам сообщил один из врачей клиники, где работает врач, который обслуживает лично Путина. Собянин позвонил ему 11 января и сказал, что у него сильно болит голова и вообще он чувствует общую слабость. Врач немедленно приехал к Собянину в его коттедж. Оказалось, что у мэра Москвы прединфарктное состояние. Ему требуется срочная госпитализация. Его привезли в элитную больницу Рублевки. Проведя полный осмотр, врачи назначили курс лечения. Лечащий врач Собянина настаивал на том, чтобы пациент остался в больнице. Но Собянин решил, что оставлять пост мэра Москвы в данный момент нельзя. Сложная эпидемиологическая ситуация заставляла всех работать на износ. Собянин вернулся домой, однако поставил на быстрый набор врача. Как выяснилось позднее, Собянина беспокоило не только сердце. Совсем недавно у него произошел нервный срыв, который также сказывался на его состоянии. Это уже второй нервный срыв за месяц и седьмой за полгода. Мэр города не до конца справляется со своими обязанностями. Это, кстати, может служить причиной ссоры Владимира Путина и Собянина. Официальные СМИ не сообщали, но Собянин успел дважды переболеть коронавирусом. Первый раз болезнь его не сильно потревожила, он спокойно работал в дистанционном режиме и перенес заразу за неделю под наблюдением врача, который даже не лично, а по телефону выписал рецепт и говорил, что нужно для скорого выздоровления, а вот уже второй случай был очень тяжелый, он находился на аппарате ИВЛ постоянно. Обязанности в это время выполнял его заместитель. Коронавирусом он заболел сразу после второго нервного срыва, организм и так был сильно ослаблен, а тут еще огромную нагрузку на организм дала болезнь. Интересно, как он вообще умудрился при этом выполнять какие-то дела по работе. Сергей Семенович понимал, что оставлять свои полномочия он не может, да и не хочет, слишком уж прикормленное место. Хочу напомнить просто ради цифр, что зарплата мэра Москвы считается одной из самой высокой среди всех остальных должностей. Думаю, без воровства из бюджета дела тоже не обходится. Врач постоянно созванивался со своим пациентом, тот сообщал, что у него все в порядке. Хотя вечерами у него бывали сильные приступы слабости и иногда потеря аппетита. Собянин находился на пороге смерти, но не отдавал себе отчета.
Инфаркт – это такая вещь, что даже если ты почувствовал малейшие признаки болезни, нужно срочно ложиться в больницу на обследование, потом может быть уже поздно, как и произошло в случае с Сергеем Семеновичем. Мы не упомянули один очень важный факт. Газета Sign Time, тоже, кстати, западная, если что, рассказала, что до того, как Собянин попал в больницу, у него был конфликт с Путиным, он сильно поругался с ним из-за дележки бюджета Москвы. Путин сказал, что сейчас все свободные средства нужно пустить на борьбу с вирусом, потому что рейтинги Путина в последнее время переживают не лучшие времена. Необходимо доказать людям, что Вовка все еще может. Собянину не хотелось терять привычный доход. Вот этому источнику я бы не спешил доверять, уж слишком часто он дает непроверенную информацию. Хочу просто внести ясность всей картины, даже если ссора действительно была, но не убивать же человека из-за этого, тем более не думаю, что Сергея Семеновича сейчас реально кем-то заменить из существующих кадров незаменимый человек в системе Собянин. Все же это никак не сказалось на том, что Собянин решил позвонить именно личному врачу Путина, хотя, как кажется мне, у него просто не оставалось выбора сделать иначе. У президента лучшие врачи. Но даже лучшие врачи могут ошибаться. Сергея Семеновича нужно было сразу отправлять в больницу, под жесткий контроль, поставить рядом с ним врачей, чтобы они дежурили рядом день и ночь, а врач заметил лишь слабый упадок сил и небольшую температуру. Напишите в комментариях, как вы думаете, отстранят ли от должности этого врача или даже посадят. Постараюсь обсудить и ответить каждому, кто написал. Можете подумать, что источники из Америки не могут быть надежными, и им тем более не стоит доверять, но именно Daily Mail первыми сообщил о симптомах коронавируса сначала у Михаила Мишустина, а потом и Дмитрия Пескова. Российские издания молчали, как всегда, до последнего момента. Все западные источники первыми публикуют важную информацию про Россию, потому что следят за ней. Выбор за вами, доверять этим западным изданиям или нет. Я хочу просто рассмотреть предложение. Похороны Сергея Собянина должны состояться на этой неделе. Точно еще неизвестно, когда будет объявлено официально о его смерти, но известно одно, что до следующих выборов в мэры города Москвы управлять будет его зам. Путин доверяет ему, как и Собянину. Я очень сильно удивлюсь, если об этой новости сообщат только через неделю или даже больше. Мэр столицы России уже будет похоронен, тихо и без лишнего шума, а президент соизволит отдать приказ только тогда, когда это будет выгодно ему. Беспокоится о рейтингах наш царь.